Как бы некрасиво и сложно это не было, но это делать надо. Это штукатурка набрасывается. А вот здесь усиленный проем уголком. Мы так усиливаем все проемы, потому что уголок имеет жесткость. Видите, здесь тоже над окном. Здесь проем усилен. Получается как бы такой, как будто швеллер даже. И попробую его прогни, потому что вот так, как делает застройщик, вот так, бетонная арматура, я видео уже снимал, ничего это не держится. Нужно усиливать вот так.